экологической комиссии городского совета полтора года получают наших общественников сигналы по поводу того, что здесь на территории заповедника сначала здесь были взрывы, а потом начались строительные работы, масштабные строительные работы. Выехав на место, мы не смогли приблизиться вот даже к вот этим воротам, которые мы с вами видим, через которые мы сегодня зашли, потому что была натянута веревка и стояла охрана. Вот. Оставив машины, мы все-таки подошли к воротам, но люди в форме и с оружием нам дали понять, что здесь строят очень влиятельные люди и нас на территорию не пропустят. Вот. И самое что интересно, как и тогда, год назад, когда мы сюда приезжали. Так и сейчас до сих пор э, на въезде нету информационного счета. Кто это строит, что это строит? Вот когда закончатся эти строительные работы, э, ничего такой информации нет. Но ну, попав на место сегодня, мы с вами видим. Есть уверенность что-то? Я скажу, вот сейчас не достроить. на камеру и вот. В частном разговоре охранники сказали, что неоднократно здесь видели старшего сына нашего бывшего уже президента. Вот. И ну, с их слов это строит Александр Янукович. Вот. Вы как бы сами видели своими глазами масштабы какие здесь. Дальнейшая судьба этого объекта, если, как вы вот только что мне сообщили, Верховная Рада приняла... Закон и Межгорье вернуло в громаде. Надеюсь, что мы сможем инициировать в городском совете вот этот недостроенный, не знаю, это даже не коттедж, какой-то комплекс попытаться его попытаться его взять на баланс нам городскому совету, городу Севастополю. Возможно, будут найдены какие-то инвесторы, которые смогут достроить это все. И здесь надо делать либо какой-то пионерский детский лагерь, ну, либо может санаторий для наших ветеранов, потому что заповедник уже ну, заповедник здесь уже полностью уничтожен. Вы видите, что взрывами завалины деревья. Вы можете повернуть камеру, посмотреть, как вот, вот сосна Станкевича перед нами это релик, реликтовое растение, занесено в Красную книгу. Вы видите, как варварские покиленные ветки. Здесь, ну, можете дальше посмотреть, как те же сосны Станкевича завалены камнями, большими валунами, это когда взрывы делались. Ну, вот такая ситуация. Что добавить, я, честно говоря, не знаю. Я шокирован пока. Я надеюсь, что в четверг наша экологическая комиссия соберется, ну, уже мы увидим все масштабы того, что здесь произошло, и будем принимать какое-то решение. А как у вас подписан? Что... Я Никонов Сергей Игоревич, секрет... ну, депутат городского совета, секретарь экологической комиссии. Извините, а партия какая? Э, ну, я беспартийный, а по закону требовалось идти от русского блока, ну, я от русского блока, фракция русский блок.